Компания Avon снова дарит подарки, и на этот раз это чайник от фирмы Bosch. Принимайте участие в аромаклубе в 14 каталоге и забирайте чайник всего за 200 тенге. Приобретаем 25 и более ароматов из линейки Avon Lac, включая две новинки Avon Lac и Me, забираем чайник за 200 тенге. Ароматы представлены как для нее, так и для него, а новиночки понравятся энергичным, свободным и любящих удачу молодым людям. Если приобретаем 3 аромата и более, то скидка 40% с каждого вам доступна. Желаю удачи и победы в данном аромаклубе.